В последнее время вокруг Украинской Федерации фигурного катания в целом и вокруг меня, как президента Федерации, складывается нездоровый фон. Информация о Федерации наполнена ложью и манипуляциями. Ситуация дополняет общий крайне негативный фон вокруг украинского спорта. Всем известны разгромные результаты участия украинской команды на Олимпиаде в Рио. Низкая результативность украинских спортсменов активно осуждается не только в СМИ и общественностью, но и представителями власти самого высокого уровня. Я долго не мог понять, чем обусловлено скрытое, ползучее противодействие, которое встречают реформы, развиваемые нашей командой. Мы много работали над будущим федерации. Мне пришлось жестко уволить ряд сотрудников, часть из которых подозреваются правоохранительными органами в финансовых мошенничествах. Но оказывается, в федерации все еще остаются скрытые силы, для которых реформы и порядок смертельно опасны. Моей команде не хотелось дать возможность разрушить мошеннические схемы, которые годами и десятилетиями были источником дохода для ряда руководителей федерации. Я тогда сказал и говорю сегодня, что пока я руководитель этой федерации, мошенникам не будет места ни в федерации, ни в спорте.